Судя по данным сервиса карты ВЛ, из-за непогоды Владивосток встал в 6-бальные пробки по состоянию на 16 часов 5 минут. При этом до часа пик еще далеко. Городские дорожные службы не прогнозируют очередного коллапса. Так, в городе автомобильные заторы образовались в центре. Стоят Алиутская, Светланская и Партизанский проспект. На проспекте Столетия Владивостока на Второй речке пробка образовалась на Русской, на Эгершельде. Также с большим трудом автомобилисты перемещаются по Борисенко, Фадеева и Калинина, прилегающей к спортивный участок. В пресс-службе городской администрации поясняют, на транспортных магистралях работают пескоразбрасыватели, машины с реагентом уже на улице вышли, обрабатывают участки противогололедными материалами. Пока все в обычном режиме. ГИБДД подтвердила, что движение не ограничивали. Напомню, синоптики также дают сдержанный прогноз по непогоде на 3 марта. Во Владивостоке ожидается всего 1-2 мм осадков. Прекратится снег в период с 19 до 21 часа, зато ветер продолжит усиливаться.